Заводской топор. Разделал шов. Сейчас будем электродами УОНИ 1355 варить. Пробуем заварить прямо так. Варить с отрывом, чтобы дерево не перегревалось и не горело. Сейчас заварю, тогда покажу. Вот заварили топор, такой сварочный шов получился. Подгорело, правда, немного, но топорище не шатается. Кому нужно, пользуйтесь. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, дизлайки. Всем пока.